Дай Боже здоровечка. Добрый здоровечка. Как вас звать? Не, не, вижу против Меня зовут, раньше звали Виктор, а теперь Виктор Михайлович. Ничего себе, а фамилия ваша как Виктор Михайлович? Да. Как фамилия? Фамилия? Да. Одна, как звать, хватит, не хватит. Ну а вдруг вас ищут родственники, чтобы они знали, что это вы? А, ну если служить, то я согласен. Костых. Костых. Косых или Костых? Косых. Косых? Да, чтобы не описали, а ага. Она звучит. Ваши родственники где-то живут в России? Живут. Где? А я вам не скажу. Они шпионы у меня. А, я понял. Ну тогда привет шпионам передайте. Скажите, что вы живы-здоровы. Вот это правильно. Они живут в Туле. А. Вот у них там и, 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 и короче, внуки, и правнуки мои уже так что живут. А вы где живете? Вот. А я вот там живу. А печка у вас есть? Есть, но она не, не действует. А что там такое? Да ничего нет, ни газа, ни света, ни, ни воды. А я, я живу сейчас в интернате. А, в интернате? Да. Ага. А это я на прогулку пришел. Пришли просмотреть, доверить, да. правильно. Проверить, совершенно правильно. Ведь куда-то ж надо ж время было потратить. А, ну да. Туда лежишь и лежишь там. Ну, там, конечно, удобно. Ну, в интернате покушали, не голодный, все нормально? Не голодный, все нормально. А кушать там как говорят, и обед, и ужин. Так что, слава богу. Ну, правда, приходится добавлять. Чего? Да. Ну, то там пару яичек сваришь. Запасы ага. были. Свой петух хорошо нес. Петух нес яйца? Топтал, может? Так что, вот такое дело. Ну это хорошо, молодцы, что вы меня заметили, что как на такой тачке, я там постою, это что там обычно проезжают. Молодцы, ребят, служите. Хорошо, добро, берегите себя. спасибо вам за пожелание, всего хорошего. всего хорошего. Придавите ему на левую ногу, наехать. На правую не надо, на левую можно.